Да, тут пройти-то можно. Ну вот так вот. А вы говорите, почему хутор на болоте? Вот потому и на болоте, что затоплено все. Весь участок, в принципе, затопленный. Друзья, всем привет! Меня зовут Александр. Всех приветствую, Вадим. Для тех, кто не знает, кто такой Вадим, я прошу вас перейти на предыдущее видео. Я о нем рассказал, о себе рассказал, немного свою историю, о работе. И сегодня у нас в программе мы едем в магазин все вместе покупать печь-камин для дома. В доме покажу вам ситуацию, что большой зал, он без отопления. И сегодня мы попробуем этот момент исправить. О, приехали, друзья. А вот и мы. Здорово, пацаны. Не ждали? Да. Здорово, братан. Берешь? Красава. Ай, Санек. Здорово. Здорово. Такая вот интересная печечка у нас. Цена 500 евро с картой. Пойдем посмотрим, что еще тут есть. $820. $700. Ну и тут вот такие печки всякие. Нет, это здесь смотри, ну сейчас уже выходит. Или 300, или 500. Ой. В общем, друзья, мы были в двух магазинах и пришли к такому мнению, что будем покупать вот эту печку. У нее 12 киловатт, больше, чем у всех других. Ну, за такие деньги. У нее камни внутри. То есть она будет дольше держать тепло. Игореха берет, что там, герметик, да? Да, герметик. Это герметик мы ложим.
Да. Так, Ставим. стоим. Всё. Стой, говорит, стрелять буду. Стою, стреляю. Вот такое вот колено, которое где раскручивается типа крепление, и она изгибается. Типа вот такого она характера. Ну что, пробуем, ставим, посмотрим. Ура! Зашла. Так, друзья, печку привезли. Начинаю приступать к установке. Игореха, скажи, как ты думаешь, хорошая печка? Прям слов не хватает. Главное на ножках. Описать, да. Да, но мы сейчас сами все увидим. Вадим у нас хоть инвалид второй группы, но он соображает и в постройке, и может, в принципе, установить печку. Опачки. Дрова. И еще, ребята, здесь когда-то в доме была печь. И тут стоит плита под нее. Вот ее и будем использовать. Установили вот такой патрубок. Так, это распаковка трубы. Да, распаковка. В принципе, ничего сложного. Просто это нужно сделать. Глаза боятся, руки делают. Да. Идет установка ног. Надо очень аккуратно здесь взяться, да? Подожди. Если я правильно понимаю. Чуть приподняли. Вот так. О, Давай. о, давай переносим. Стоп. Все. Поставили. Есть. Контакт. Ставим. Опа. Еще. Чуть-чуть. О. Так, теперь конкретно. Возьмем стойку. Давай. Опа. Есть. Игореха с Вадимом сейчас расскажут, что происходит дальше. Так, друзья, вот у нас колено. Вот это. Да. Мы должны его засунуть в дымоход. Так. Отмеряем 45 сантиметров. Как говорят столеры, 450 миллиметров. Да. Но это уже другой момент. То есть, почему это делается? Сам диапазон у нас 30 сантиметров. Но до колена у нас получается 45. Ага. Поэтому мы будем отрезать 45. Направление трубы у нас идет на сужение. Потому что движение золы, дыма и, соответственно, осадков идет в ту сторону. Ясно. Поэтому идет на сужение. Я думаю, понятно. Пока вот так. Так говорят, 100 раз отмерь. Да. И один раз отрежь, да? Еще раз померим. Вот. Ну тут с герметиком будет, там и все понятно, это все тоже. У нас, да? Да. Тут будет еще шнур асбестовый. Двойной асбестовый шнур Ага. для уплотнения. И будет герметик. Ну, для уплотнения, Я понял. чтобы понятно. У нас готов размер трубы в дымоход. Да. Сейчас мы в данный случай засовываем, собираем колено, засовываем Так, держи. в дымоход. И теперь сейчас будем вымерять Длинную. размер Да. вот этого колена. Да, и тогда Опа! собирать. И после этого уже будет сборка и закрепление. Так, ладно, берем. 465, да? Да. 46. Студенты, 46. 460. Это кто тебя? Румыны научили? Хорваты, А, а точнее белорусы.
столяры. У них, когда говорят 46, они говорят, мы тебе 46 и отрежем. То есть 4 сантиметра 6 миллиметров. И что потом будешь с этим делать? Да, в столярке там, блядь, дело точное, Ну, блядь. так и я за что. Так, ребята, у нас сгорел флекс, поэтому продолжаем вручную. И теперь сам хозяин лично занимается процессом. Друзья, мы отрезали вручную. Ху-ху-ху. Да, было не так просто. Это он как автомат Калашникова собирает. Да, коллега. Все? Разборка 4,5 секунды, сборка 12. Ну, почти, почти. А то, что у нас угол отрицательный, нам же нужно угол вверх. Не, так мы его Нам надо будет выставить, Да. чтобы труба немножко вверх. поднимем, все, и будет нормально. Ага. Ну И вот так, будем- пока что вот начальная сборка. Теперь будет укрепление, установка уровня. Ну, чтобы труба немножко выше шла, да? Ну, Да, да, не совсем там ровно. Ну, пока вроде получается, ребята. да, все Пока получается. вот так, да. Я тоже вижу. Ну, блин, что-то я так замахался этой пилой, на самом деле. Аж Ничего, отдышка. нормально. Санек, Худеть надо, да? привыкнешь. Да, конечно, привыкну. Куда я денусь под водолазки. Пошел герметик. Опачки. Ура. Первое колено. Так, пошел внутрь. Есть. Уставить. Покрути ее трубу. Есть, да? Ставится по всей Да, поверхности. да, да. Убираем лишний герметик. Он там потом он горит, рассыпется. Ну, тяга хорошая. Треск пошел. Прикроем дверьку, посмотрим, да, наверное? Может быть, закрытой дверью еще быстрее будет. Друзья, первый рожек немножко дымит, потому что обгорает герметик. И, в общем-то, это обгорит, и все будет хорошо. Как бы, я уверен в этом. Саня, это производственный процесс. Да, Сделай вещи, пожалуйста. в смысле? Сыграй на гитаре. На пожалуйста. гитаре? Что-нибудь, чтобы По многочисленным Для просьбам. души, да. душа развернулась и свернулась потом. Хорошо. Раз печка, дом, хутор. Наверное, тогда я сыграю. Ребята на самом деле уже просили меня, чтобы я раньше сыграл песню, которую я посвятил своей маме. Почему так? Потому что я сам много путешествовал, лягушка путешественница. В Англии прожил 8 лет, по разным другим странам ездил на заработки и вернулся. Вернулся, и, в принципе, мама готовила, стояла там что-то, пловик, а я на ее глазах взял бумажку, ручку и написал вот эту песню. Посвятил я эту песню маме. Тихий домик, а под окном рябина. Здесь живет родная мать моя. И собачка на крыльце игриво встретит ласково меня. Осторожно приоткрою двери, да зайду в знакомое жилье. Скажет мать, но неужели ты вернулась, дитя мое? Сколько лет, сколько зим по белу свету я бродил. Сколько лет, сколько зим я скитался. Я в этом мире не один, мне край родной необходим. И я вернулся для того, чтоб в нем остаться. У порога дома своего стою,
на прошлое мое с тоской смотрю. Где искал и где бродил, в каком краю, но никогда я не молил судьбу свою. Но судьба моя, прошу тебя, постой. Одной дорогою ты шла всегда со мной. Судьба моя, прошу тебя, прости. Прошу, прости меня и отпусти. Сколько лет, сколько зим по белу свету я бродил. Сколько лет, сколько зим я скитался. Я в этом мире не один, мне край родной необходим. И я вернулся для того, чтоб в нем остаться. Примерно так. Спасибо. Да, песню посвятил маме. Ребята, у нас трапеза, готовим пельмени в духовке сегодня. Поехали. На ужин у нас сегодня будут пельмени в духовке. Самый простой для меня вариант. Очень быстро, просто, а главное, что очень вкусно. Немножко налью масла. Должен был, наверное, сразу налить, но налью сейчас. Ничего страшного. У меня тут 2 кг пельменей. Дальше. Сразу посолю. Так, в аккурат самый. Чтобы не пересолить. Сразу перец. Черный молотый перец. Сюда же. Так. Поперчили. Отправляю сюда 1 болгарский красный перец и пару помидоров. Все уже пошинковал, порезал. Сюда же. Отправляем. Немножко, наверное, будет перебор. Дальше сюда же мы отправляем грибы. Шампиньоны у меня. Сюда же мы отправляем сметану. У меня тут, по-моему, грамм 600, наверное, сметаны. Примерно. Неважно. Так. Теперь это все нужно перемешать. Аккуратненько. Итак, ребят, духовка на 180 градусов нагрелась. Отправляем в духовочку. Пошли. Ну что, погнали? Опа. Давай. Так. И теперь засыпаем все сырым. Пельмени готовились где-то 15-20 минут, наверное. И отправляем в духовку еще буквально там на минут 5, чтобы растекся сыр. Опа, как горячо. Опачки. О, кушать подано. Красота. Да. Садитесь жрать, пожалуйста. Так красиво выглядит. Надо попробовать как на вкус. Сейчас отведаем колдовства. И примерно так. Вау. Димке позвонили, и он отключился на какое-то время. Ну, вернется покушать, ничего страшного. Так, давайте тарелки. Опа. Опачки. Сыр тянется. Черепица нежно курит, да? Нервно. Опа. Все, Санек. Давай, Грих. Пришла идея
Тут очень жарко, поставить сковородку, а вдруг еще и приготовить что-то можно. Сейчас просто... Первая проба. Да, первая проба. У нас первый рожек. Игорюха пока тут занимается, покажу вам результат. А результат показывает, что в этой комнате, в этом зале, почти 20 градусов. Друзья, смотрим, что происходит. Яичница, в принципе, готова. Буквально несколько минут. Пожарилась. Это просто эксперимент. Короче, круто. Очень круто. Что, ребят, за печку. Я надеюсь, что печка будет служить нам долго, счастливо и тепло в доме будет. Высушит хотя бы весь этот зал. Я так думаю, да. Ну, в принципе, можно руки вытереть, наверное, на сегодня. Так что, ребята, вам всем спасибо. Самое главное в доме – тепло и уют. Да, все правильно. В доме тепло и уют. И, ребята, вашему дому мы желаем то же самое. Главное, что всем здоровья. И спасибо за поддержку. Всем пока. До скорого. Пока.